Я 3,5 года не работаю в уфимском офисе, и мы являемся представителями управляющей компании. Чтобы вы понимали, многие коллеги недавно пришли, да, в перспективу 24. Я хочу сказать, что мы как раз представляем те 100 городов по России, которые работают под перспективу 24. Собственно, я подготовил пару шуток. Вот, они порой могут быть обидными, но мы же все с вами одна семья. Не обижаемся, да, друзья? И, собственно, я буду шутить только про тех людей, кого я знаю, да? Их немного. Про меня будет тоже. Собственно, да. Нет. По традиции начнем с номера 1, Артем Шмухаветов. Артем, приветствую тебя. Вы все знаете, что у Артема одноглазая кошка. Вот. Это чтобы видеть Артема в 2 раза меньше. Но это не точно, может быть, просто чтобы не выглядеть сильно мило на его фоне. Артем Шмухаветов сейчас является учителем, он обучает людей по всей России. Собственно, на каждом обучении просит, да, чтобы все рассказали своим друзьям про это обучение. Ну, как вы поняли, Артем просто не хочет, чтобы у его учеников были друзья. Артем подал иск на управляющую компанию Высокий суд Лондона, да, то есть и Высокий суд Лондона признал фальсификацию рейтинга 2020 года, да, то есть и в решении суда так и написано: ребята, ну что, блядь, Артем же по-любому первый. Идем дальше. Эльмир Калимуллин, да, все мы знаем Эльмира Калимуллина. Рот у Эльмира Калимуллина — это клапан для того, чтобы скидывать давление. То есть, если он начинает молчать, у него сразу начинает идти кровь из носа. Если отрезать голову Эльмиру Калимуллину, то она еще 15 минут будет продавать квартиры. Единственное, что боится жена Калимуллина, это услышать: дорогая, мне нужно выговориться. Эльмир оральный секс воспринимает как просто попиздеть полночи и заснуть. Вячеслав Шарифуллин, собственно, Слава у нас рыбак, все знают, да, то есть и Ленар эту фишку просек, за каждую сделку Ленар дает ему рыбку. В графе пол Вячеслав Шарифуллин указывает пальцем. А в рейтинге Вячеслава Шарифуллина бывает только топ-9. И, естественно, Вячеслав Шарифуллин, как истинный фанат Мастера Маргариты, да, окучивает только Булгакова. Марат Баймухаметов, руководитель Диважайтов. Марат спасается от депрессии, покупая очередную квартиру. Год пандемии был настолько депрессивный, что уже их 105. Марат за все свои косяки рассчитывается квартирами. Баймухаметов заключил контракт с Куклачевым, потому что, блядь, в каждую квартиру нужно кошку выпускать. Дальше Руслан Муфтахов. Руслан просто тролль 80-го левого. Троллит всех, потому что лучшая атака — это нападение. Примерно так же себя ведут его близкие в секторе газа. В портфеле контрактов у Руслана Муфтахова есть дополнительный столбец кошерно-не кошерно. Даниль главный краш незамужних девушек перспективы 24. Самый завидный жених, БМВ, квартира, зарплата высокая, все есть, блядь. Но регистрация права собственности не про первичку. На самом деле личной жизни у Даниля нет, потому что он, блядь, занят регистрацией постоянных, блядь, сделок мой Марату Баймухаметову по квартире. Даниль бывший милиционер, и когда выбирал профессию, которую люди любят больше, чем ментов, выбрал риэлтора. Рустам Исенгулов. Исенгулов очень любит рассказывать истории. И, сука, на каждый случай у него есть одна. Все агенты любят обучение Исенгулова, потому что пару часов можно проебаться. Все истории Рустама Исенгулова заканчиваются моралью, и даже аморальнее. Дети Исенгулова не высыпаются, потому что Исенгулов будет их для того, чтобы они дослушали мораль. Друзья, все, всем сказал. Спасибо большое. Перспектива — это все.
Слушай, ну нормально, да, накидал вообще. Здорово, друзья.